Привет, друзья! Сегодня поговорим о разрешительных антиковидных формах для въезда в государство Андорра. Андорра – это крохотная горнолыжная страна, которая не имеет своего аэропорта. В нее можно попасть автотранспортом либо со стороны Испании, либо со стороны Франции. Поэтому Андорра мудро решила своих каких-то дополнительных условий не придумывать, а пользоваться теми, которые предлагают эти две страны. Если вы прибываете в Андорру со стороны Франции, вы должны выполнить те условия прививочного статуса, которые требует Франция. Но у нее самой не существует ПЛФ-формы, поэтому сегодня мы о ней и не будем. А вот у Испании такая ПЛФ-форма есть. Заполнение для Андорры у нее несколько отличается, поскольку форма для Андорры, испанская форма, будет транзитной. Вот этим мы сейчас и займемся. Еще до заполнения формы заглянем на официальный сайт правительственной Андорры. Я тоже ссылочку оставлю вам в описании к ролику, для того, чтобы обновить для себя условия въезда в Андорру. Сегодня 18 февраля, и условия у нас были обновлены всего лишь вчера. Обновлены они в хорошую сторону, потому что раньше преимуществами не показывать сертификаты пользовались только детки до 6 лет, а дети с 6 до 12, получается, должны были делать ПЦР или антиген-тест дополнительно, хотя этого не требовалось для въезда в Испанию. Сейчас это не так, потому что преимуществами не показывать сертификаты пользуются дети до 16 лет. Вы это можете прочитать сейчас на английском или вот на русском. Лица моложе 16 лет освобождаются от требования предъявлять сертификат ковид для входа на объекты. Взрослые, не имеющие ковид-сертификата, должны будут делать тесты. Их можно сделать на нескольких курортах при предъявлении скипаса, но детям этого не нужно. И при въезде из Испании в Андорру не нужно никому предъявлять сертификат. Транзит бесплатный, сертификат ковид не требуется для въезда в Андорру и из Франции, кроме границы Паладара. Мы сейчас про Испанию. Итак, переходим на сайт заполнения теста. Мы находимся на испанском сайте spth.gov.es. Тут мы будем заполнять нашу форму, но это можно также сделать в приложении на телефоне. Просто зайдите в Apple Store или в Google Play и скачайте приложение, которое так и называется SPTH. Мы это будем делать на сайте. Заходим, видим информацию для перехода: прибытие воздушным транспортом, прибытие морским транспортом. Выбираем воздушный. Вот наша форма. Ее можно заполнить как семейную, так и индивидуальную. Семейная удобна с детьми, когда вы путешествуете, но на ребенка также можно заполнить вполне индивидуальную форму. Мы этим и займемся. Ставим наши данные, как в загранпаспорте. Номер рейса. Возьмите его в билетах. И дата прибытия. Форму следует заполнять в последние двое суток, 48 часов перед прилетом, иначе она не даст нам отправиться, поэтому я выбираю, что прилетаю завтра. Наш имейл и подтверждение. Отметьте галочкой, если ваш финальный пункт не Испания. Это как раз наш случай. Мы едем в Андорру. Но обратите внимание, нас здесь предупреждают, что транзит мы можем выбрать только если он длится менее 24 часов без покидания аэропорта. Но так как другого варианта у нас нет, мы выбираем именно его. Можно отметить галочкой, если вы заполняете за ребенка, и тогда свои данные, данные взрослого вы заполните в дополнительных полях. Подтверждаем капчу, то, что мы прочитали условия, и отправляем. С этого момента в наш аккаунт уже автоматически подтянутся персональные данные, дата полета и email адрес. Имя и фамилию мы все еще сможем исправить позже. Продолжаем. Форма отправлена успешно, она сейчас придет к нам на email. Здесь мы можем либо зарегистрироваться на сайте, сделать свой отдельный кабинет, если вы много раз планируете быть в Испании, либо просто продолжить. Я продолжаю. Поля для ввода номера паспорта и кода, который пришел к нам на почту. Проверяем почту. Вот уже пришло письмо. Вот код, который нам нужен.
И здесь есть ссылочка, вы можете в принципе выйти и продолжить заполнение потом по прямой этой ссылке. Наш номер паспорта и код. Продолжить. Шаг 1. Персональная информация. Имя, фамилия, номер паспорта нам уже подтянуло и email. Обозначаем наш пол, мобильный телефон. Можем добавить другой телефон, если хотите. Дата рождения. Постоянный адрес. Номер дома и улица. Номера квартиры у вас может и не быть, но если есть, обозначаем. Область. И наш индекс. Он, кстати, не обязателен, можно оставить его пустым. Шаг 2. Полеты информация. Нам уже подтянуло, что я лечу компанией SkyUp, потому что я эту аббревиатуру набирала. И обязательное поле номер места в самолете. Поэтому форма и заполняется за 48 часов, чтобы вы уже сделали чек-ин и смогли указать номер места. Например, у меня он уже есть. Выбираем страну, в которую мы добираемся. И нашу дату выезда туда. Сохранить и продолжить. Шаг 3. Туристическая история. Пожалуйста, выберите страну, из которой вы путешествуете в Испанию. Выбираем. И можем добавить страны, в которых мы еще были за последние 14 дней перед выездом. У меня таких стран не было, я пропускаю это поле. И добавляю причину нашей поездки. У нас это туризм. Нас предупреждают о том, что страна отправления Украина уже не может быть изменена. Мы подтверждаем это. Шаг 5. Декларация. Мы подтверждаем, что все условия прочитаны и приняты. Закончить. Форма закончена корректно, и мы можем загрузить ее в PDF формате. Вот она. Так она выглядит. И так она придет к вам на почту дополнительно. Скачайте ее себе на телефон в цифровом виде и покажите QR-код на границе. А у меня на этом на сегодня все. Не забывайте про лайки. Это ваше спасибо. Пока-пока.